Всім доброго ранку, якщо ми живемо, це дуже добре, все ми на тему. Далі з доби всі новини, які я почув, <кхи> висловлю вам свої думки. Е всі, хто загинув, лишився майна, втратив здоров'я, поранений, лишився вікон самокуди. Е Мої щирі співчуття. Поїхали. Двох кашерного бандеровця. <кхи> так. Начинаю я з саме такої больної теми. Розбор е бойового, бойового розпорядження, бойового задання, бойця скала, ну, тиражирую ролик. з Донецької області, 21 рік. контрактник, доброволец, воюет. Первое его боевое задание. 425-й ШП Скеля. Я хочу разобрать то, что я увидел. И это, в первую очередь, касается начальника штаба, который планирует это задание. Ясная погода. То есть, на лицо, что российские птицы висят. Отправляют их в серую, даже трудно сказать серую, вообще серая черная зона промышленная города Покровск. Они доходят только до первого здания крупного, ну, типа фермы, и уже со своего бойца начинают идти все, что угодно гранатометы, сбросы, FPV. Третий FPV или четвертый э, его ранят в руку. Он шел еще с двумя бойцами. Судьба тех бойцов неизвестна. По всей видимости, они погибли. Э, его действия. Он э, забегает в это промышленное здание, в котором укрылся от FPV. Рука э, одна висит. Он э, стреляет одной рукой. Я так понимаю, что если ты правша, то у него висела левая. Потому что одной он стрелял. Он начинает э, жить при вот этих э, минус 4, минус 5 ночью. Так почти две недели. В этом сиряке. Со слов того, кто записывал ролик, он рассказывает, что он принес неоценимую корость, пользу, что он находился в важном месте и доповедал нам, у него была рация. Что он мог доповедать, если он сидит в заброшенной ферме, ничего дальше, чем на 5 метров не видит, и, как с его словом, переживает, чтобы его не обнаружили. У вас же с бойцом ну, несоответствие в вашем рассказе. Потом его чуть-чуть обучили, он дал знать, и наши дроны начали ему подвозить, там не знаю, еду ну, или что-то согреться, так ему сбрасывали, потому выйти не может от, не от, оттуда. Он оттуда выйти не может, но видишь, что Даже нос не может показывать. За свое время одного Кацапа он убил из окна первого. И потом еще в конце боевого задания на истечении второй недели убил второго. Потом он начинает... То есть, если бы там был человек постарше, он бы уже не выжил. представьте, в бетоне без, без обогрева, без ничего, ты раненый, и две недели там торчать. но это просто с ума можно сойти. И потом он... Ну, то есть, это они, запоминаем, что они дошли до первого помещения, только дошли, и получили такой огневой контроль над собой. И потом она говорит, что в один из дней он начинает бежать в сторону посадки, где предположить предположительно наша. И он говорит, я даже не... Ну, он крепкий хлопец такой. Я даже не понял, откуда у меня взялись силы. То есть запоминаем, что подготовили бездарное тупое боевое задание, в котором они дошли до первого объекта, были уничтожены, один ранен. Потом этот раненый, он был нефункционален, от него вообще никакого толку не было. Ну, конечно, герой что еще убил двух кацапов. Когда он бежал, ему стреляли два раза очередью прицельно, но не попали. И он был счастлив, что он до того объекта, до которого дошел, и потом от него убежал, и он даже не мог поверить своим глазам, что откуда взяли силы убежать. Добежал до посадки смежного подразделения, и смежники его передали 425-й соседнюю посадку. Хочется задать вопрос смысл таких боевых распоряженных. Вы на КСП четко видите, контролируете зону. Зачем вы туда посылаете людей? У вас висят птицы. Если вы увидели какое-то подозрительное движение, отправьте туда мави какой-то или в Зачем вы так транжирите людей? Этот хоббис, безусловно, ну, герой. Но вот это видео, которое транслирует как героизм, в нем вся суть наших этих штурмовых подразделений. Привезут новых своим командам либо с рекрутингового центра. Это просто бред. Не планируйте так операцию. У вас есть техника, которую вы можете дистанционно поражать. Вы людей типа кидаете на обкатку, чтобы понюхал крови. Но в итоге это для них путь в один конец. Это, это смерть. Нельзя так планировать. Вы своих детей на такое боевое распоряжение не отправите. Герои вы наши. Финализация жалуется на ухилянтов. А ну это заменит этот марфилатов, который я постоянно скую, что тратит деньги на все, что угодно, только не на РПК. Но город без ПВУ лавочки, телочки, метелочки. Это знаменитый творец русского мира, который, как только пришел, восстанавливал парк русской славы. И рассказывал, у нас на холме был такой парк. Он был открыт на кладбище, там, где было похоронено 12 тысяч участников битвы за Севастополь и русско-турецкой войны. Ну и первое, что он начал делать, это, представьте, как надо Россию любить, начал вот это, приводить этот парк в полный порядок. Понавыливал там памятников Нахимову, ну, всем вот этим знаменитым русским генералам. Они стояли эти бюсты. Я не знаю, поснимал он их или нет. Это в районе монастырского острова, где-то там. И вот этот любитель финализации, как финализация, он говорил, ну, раз надо сдаваться, значит, будем сдаваться. То есть мы запоминаем, что это отец Добробатов, Филатов, Филатович Филатов. И говорит, что засрали город, ну, много мусора не вывозят у хилианты. Ну, они жируют, заказывают доставку пищи на дом, и этот мусор потом валяется под, под домами. Ну, бред. У это пониженный в правах человек, который ничего не может себе позволить. Я слово совсем. И выживает, наверное, за счет родственников. Но этот великий фентализатор, отец русского мира города Днепра наградил кучу, что у нас пищу доставку еды заказывают э, не ухилянты. У нас э, есть вот эти районы, ну жирные, там где живут богатые люди, которых ну все с бизнесом хорошо. Вот эти подземные гаражи, э, премиум класса на первых этажах э, салоны, ну разные, там парикмахер, рестораны и винные магазины. И в эти дома в основном едут эти велосипедисты на голову. Да. Вот это они. Может они и есть там те же самые ухилянты. Ну в хорошем спортивной форме, хлопцы с рюкзаками везут еду нормальный кухелян качественный, он себе ну, позволит раз уже тарелку супа, если потроха какого-то куриного. Поэтому не состыковочка у финдендизатора. Это человек, который практически ничего не делает для обороны города. Да. Вот только лавочки непонятно какой цены. Вот в соседнем районе зашел, нагнали они 27 бульдозеров, мостоукладчик, не видите всякие асфальтоукладчики, и дом заасфальтировали. Ну так я по смете видел, ну смотрю, где-то на миллионов 20 гривен. Деньги есть. Да. <кхм> мусор только не вывозится. Я не знаю, где он не вывозится, в моих районах он вывозится, этот мусор каждый день приезжает мусоровозка. Но есть районы, ну, там, например, Грибной канал, где я уже писал Корбану раза четыре, просил его. Меня его администратор благодарил, говорил, спасибо вам, что вы такой внимательный. Я уже хотел написать, что вы туда пришлите машину, я уже руками сам буду загружать, больными своими, с артритом. Ну, я не написал это. Но я с удовольствием бы пришел на субботник, там какая-то молодежь убирала и помог бы им. И всех, кто отдыхает в этой санзоне, ну, не санитарной, а туристической, прошу все свои пожитки, мусор вывозить в город и выкидывать там в баки, а не оставлять на природе. Вот это фенталізатор, в общем, жалуются на ухилянта. Как я записал, отець русского мира Дніпра. Ну я вот таким только и вижу. Угу. Уряд і далі погодив провадження допомоги Україні. Рішення щодо продовження допомоги Україні було слава попри опер правої партії Лига, яка виступає против подальшої військової підтримки Києва. Так. По вот этим выступлениям АКПЛЕ в Європи, когда они щедриком ну, показывали. первым лицам Европы, что мы цивилизованная страна, помогайте нам. То жаловался этот кошец о том, что во многих городах, ну типа Вена, Париж, русская иммиграция бегали, срывали плакаты, которые приглашали на их концерт. Потому что эти все белые иммигранты орали, что Россия единая неделима до Варшавы. На Закарпатье загорелся, ну, взорвался нафтопровод дружба. И это хорошо. Да. Я вообще не понимаю, зачем Мадьяру летать в какую-то Брянскую область и бомбить узлы газа, нефтепровода дружба. Если этот нефтепровод течет по территории Украины, может легче и тут перекрыть краник и порезать эту трубу на меру? Мера, это объясняю, по ГОСТам, когда отгружается труба, ее режут на мерные нормы. Ну, там, например, 10 метров или 7. Это выражение прокачика. Я сам по образованию специалист, назову себя специалистом, уже давно не специалист, по обработке металлов давлением. Преподавал у меня один из лучших э -э калибровщиков Европы Илюкович. Ну, была сильная кафедра. Кстати, вчера, ну, кто может не Непродзержинска, у меня с Каменского нынешнего, то у нас на левом берегу, когда ну, строили левый берег, Брежнев распорядился. И туда Гордиенко был первый секретарь Горкома партии, папа моего друг. Привезли Ту-104, самолеты, там был кинотеатр, мы фильмы показывали. Это парк сейчас Левобережный, возле первого района. И этот самолет, оказывается, возил нашу сборную Советского Союза, ну, нашу, ну, тогда это был СССР, извиняюсь. Не оговорка по Фрейду, просто я 21 год был гражданином СССР. И возил сборную на Кубок Европы, когда они выиграли в 1960 году, вот этот самолет. Но его потом распилили металлоломщики, как обычно. Нет этого уже самолета. Путин не сгоден на темчасовое припинение в огню для проведения референдума в Украине. Трамп. Ну о чем тогда вообще речь? Это раз. Во-вторых, там Лавров выступал, что США требуют, чтобы в Украине чтобы в Украине на выборах голосовали всех, кто приняли гражданство России и являются гражданами Украины. Они не вышли с нашего гражданства. Это бред. Этих людей очень много, их может быть до 5-6 миллионов. Эти люди пошли добровольцами, и мы были мобилизированы около 250 тысяч человек воевать против нас. Мы многих их убили, их не семьи обдавили. Они нас очень любят. И напомню, по, что такое США. США это люди, которые высадились на восточном побережье США. Не на западном сначала, на западном. Истребили коренное население, даже то население, которое им помогало воевать против других индейцев. Завезли потом туда 80 миллионов жителей Западной Африки, как рабов, которые работали за тарелку супа и могли быть убиты без суда и следствия. Это было законодательно закреплено. И потом они, например, яркий пример Второй мировой войны, когда началась Вторая мировая война, они резко понизили в статусе граждан США японского происхождения, японской национальности. Были сформированы 21 концлагерь, куда были отправлены все японцы. То есть, если у был узкий глаз, то ты ехал в концлагерь и сидел, без суда следствия. Это что такое США, который от нас требуют выборы, в которых должны участвовать люди, которые коллаборировали во враждебное государство. Это бред. И я надеюсь, что наши элиты и э, Зеленский никогда на это не пойдут. Я понимаю, что э, то, что я сказал, не поддержит ни Порошенко, ни его собачка этот э, Леша Минетный, э, как его, Косту себе его называю, ну, Гончаренко, у Гончаренко, кстати, тезисы точно такие, как у Медведева, Дмитрия Медведева. Мир был на носу, и зачем же вы стреляли по резиденции Путина? Ну, напоминаю, что резиденции Путина их 150, он себе настроил царь, начиная от Новороссийска, заканчивая какой-то Валдаем каким-то. И, и, туда может лететь все, что угодно. Это два. И Зеленский находится в основном в Киеве, в центре. И он того Зеленского хочет убить каждый день. Каждый день в Киев летят эти куча баллистических ракет, кинжалов, искандеров, всяких беспилотников. Поэтому я бы мычала. Сейчас война. Жалко, что не убили у него появился лишний повод стрелять по Киеву. Да он так будет по тому Киеву стрелять. Чтобы оно сдохло. Это Вова ее бабу. Меня там спрашивают подписчики, и нам кенты. Ну вот твоя думка по всем переговорам, перемоганам. Да ничего, ну мы общаемся с Кацапами, с москалями, с Путиным. Пока не сдохнет, мне ничего там не будет. Я рад бы ошибаться. Но я против капитуляции уже <coughs> за какой-то более-менее приемлемый для нашего народа мир. Бо, конечно, люди устали от войны и погибать, умирать. Но мы общаемся с Путиным, все. Не обольщайтесь, но ну, мы имеем дело с Вот у меня была жена, одна алкоголичка, пьяница, а другая гулящая. Ну, тряхалась на каждом уху. Я одну споймал раза четыре, простил. И вторая пиво думал, когда ему завяжут. Не завяжут. То же самое и Путин. Мы общаемся с убийцей, патологическим маньяком и, т.д. и т.п. Все. Он не может себе простить того, что его под руководством этого артиста комедийного жанра так шпекают на войне. Он не может это себе простить. Зачем ему сейчас перемирие? Не для того, чтобы был долгий мир. Они воюют с качками. Так они воевали с турками всю жизнь. Передышка, мир подписывает на лет пять. И потом начинает опять войну. Но этот хочет за два-три года собрать мегаударную группировку. У него проблема реально с живой силой. Люди понимают, и там, ну или не люди, что это билет в один конец. Я тысяча роликов россиян, которые ну, пишут, что это мой, наверное, последний бой, тут кобзда. Рота зашла, из рота осталось, рота это примерно 202 человек. Из роты осталось на человек 6. Они это все читают, они это все видят. Поэтому у него проблема с живой силы. ему надо это передышка для того, чтобы накопить ударный кулак. Все. Ну, и его партнер, паскуда, конченная анальная пробка Дональда Дольфовича Трампа. Все. Не надо там ничего изобретать. Слава Богу, что на наших эфирах меньше стало этих Юрия Табахов, анальных пробок, пробок, этого, Дональда Адольфовича. Там пишут, что Зеленский сдал Донбасс, по всей видимости, вот Трамп сильно улыбался. Да Зеленский научился просто с этой обезьяной работать в клетке. Он понимает, что это чудовище. Но ему надо изображать улыбку то В эта шпатла продают за деньги нам эти А им 9-е ракеты, а им седьмые, а им 120-е. Это все продают это говно. Либо ракеты. Они ж... <кх> Я читал одного умного человека, что они на переговорах нас шантажируют, что они нам запретят продавать ракеты ПАК-3 за деньги. Чтобы мы патриотами не могли сбивать баллистику российскую. Он конченый. Лишь по почитайте и послушайте его обороты речи. Я английский не знаю, но я читаю вот этот перевод из синхронный АИ. Ну, искусственного интеллекта. Это жуть. Это эвочка-людоедка, тихо курит. И по поводу этих, кто планирует в инша, вот я вот это под впечатлением э, интервью Ширяева. У меня была собака, стафажистский пидбультерьер. Она была за... девочка, она была заточена на убить какую-то другую собаку. Все. Но инша в этих штурмовых подразделения должны быть умные пацаны. Мы не должны вот эту дичь планировать, как это описано двухнедельная жизнь этого молодого пацана. У меня сердце разболелось. Потому я хочу, чтобы он жил. Поэтому если спросить у моей собаки, ну, она уже покойная. Что ты хочешь? Хочу убить, хочу наступать. Но на войне так это не работает. Поэтому же собаководы выводили, например, немецкую овчарку. У нее совсем другие э, служебные функции. Писали много про Валерия Колбасу Залужного, друга русского мира э, Петрахуя, что он хочет уже уйти, из Лондона. Вот он, Он Лондон прощай, здесь чужой. Но уже опровергли, что он собирается еще там работать. Это кандидат от тортика киевского. Жму обнимаю Россию. Вечисняние баги Вольс готовит до серийного постачания, а кодификация на паузе через вымоги Минобороны. Ну, часто раньше было кодификацию не водили, потому что не занесли кому надо. Что-то у вас не то в этой машине. А если занесли, то будет нормальная кодификация. Двое российских солдат расстреляли семерых гражданских лиц в Покровске. Небезразличные люди из вооруженных сил России сообщили нам, ну это те, кто отслеживает преступления, что в ночь 21 декабря в доме 84 по улице Центральной города Покровска стрелок 1 ШВ, 2 ШР, 1 ШБ, 30 УМСБР, Галимсянов Ренат Ралилифович и 2 Агафонов Алексей Анатольевич из города родом из Бурятии, город Кяхта. Солдатам вышли отец и сын Завадский, Александр Робертович и Завадский Ярослав Александрович, у которых российские военнослужащие случай потребовали алкоголь. Когда им ответили, что алкоголя в подвале нет, россияне открыли огонь и убили отца и сына. Затем Убили находившуюся там семью отца Гулько Дмитрия, мать Гулько Оксану и сына Гулько Дмитрия Дмитриевича. Да. И, mm. также был убит мужчина по имени Александра. Еще один Миронцев Петр Валерьевич был ранен и притворился мертвым. Миронцеву удалось вылезти из подвала и сбежать. Mm. Yeah. и это я к чему хочу сказать. Что эти все штурмовики, ну представьте, вот он идет 15 километров под дронами. Он понимает, что у него билет в один конец. Он идет на амфетамине, либо на первентине. Им выдают такие бутылки, они его попивают, это первентин, уже в водном растворе. Они наркоманы. И вы всем представьте, как ждуны нас ненавидят, что они не захотели даже отсидеться через Украину или революционироваться в Россию через Польшу и Беларусь. Сидят, ждут, готовы рисковать жизнью, но в итоге вот такой финал. Минус 7. До этого же была история с вот этой э, девкой, которую насиловали, тетку, групповым сексом. Убили мужа, и свекруха убежала. Это проект «Хочу жить» российский. Это им дают данные. Ждите, застрелят. Я читал очередную, жена военнослужащего части 52-892 из оккупированного города Горловки, Гагунского Александра Владимировича, позывной Гудвин, просит Владимира Владимировича оказать помощь, он уже раненый, на коллег костылях ходит, но его не отпускают. То есть Горловка, он потенциальный этот Гудвин, позывной гражданин Украины, который воюет против нас. И американцы требуют, чтобы вот этот Гудвин с автоматом в руках. И его жена, граждане Украины, жители Горловки, голосовали на выборах. Ну с какого члена? Депутатам Бундестага альтернатива для Германии, это пророссийская партия, с Германии, Германии. массово отправляют депутатские запросы, связанные с логистическими циклами для функционирования украинской армии. И контрсветка Германии, БНД, занимается этим вопросом. Спадаются массовые запросы, как возится нам то, как нам возится все, где это производится. Подозрительная активность с депутатских запросов. Школьников в пенсии не пустили на Новогодний вечер без установки мессенджера МАК. За поддержку, кстати, очень вдячны. Щиро вам поблагодарим. Я видел объявление в России на базарах, там, на картонках, что установим мас маску этот на левых людей, там, будете работать, будете счастливы. Но ну, задача Путина полностью оцифровать страну, чтобы каждый даже не мог не моргнуть, не пукнуть. Но у нас то же самое происходит. Писали про судно в від Мидлица, затонуло 23 грудня 24 -го року, за 60 миль от Картахены. По одной из версий они везли два ядерных реактора ВМ-4СГ. И делали анализ судна, оно было пробито. Было втручание какой-то торпеды. Если, по всей видимости, в Северную Корею. Первый корпус АСОВ, НГУ, цветует при результаты добропиской наступательной операции. В серпня для корпуса была вызначена зона бесповедальности. За цей час бесповорот не траты россиян 12492, санитарние 8346, взята по 185. Уничтожено 93 танка 259 ББМ 314 гармат, 1821. Ну, это баги и автомобиля. Сбито 3579 БПВАР разных типів. Активні вони вчора були, зараз возьму паузу. Вчора слухав, ну, читав Deep сводки освідки по обороні Гуляйполя, но ну, вони пишуть, що ми там єсть. Бої йдуть, но цікава важлива Не зважаючи на важкі бої за місто, та його окопа не варто забувати про те, що кимось треба відбудовувати рубежі оборони за Гуляйполем, щоб не було повторної ситуації завдіївкою. Коли Ворох просто почав сунутись на Покровськ, бо на підотанник рубежу вилось, ну, не було рубежу. Тож Deep State аналізує, що лінія оборони за Гуляйполем нет. І по, ну, по нормам ты должен отойти на 5 километров, занять новую позицию. А у нас за Авдеевкой, мы, это был этот Челеретинский прорыв, убежали сразу на 35 километров. И они не видят там ИПС, загуляй поле. Хорошую смотрел сводку у любимой моей 63-й МБР, столевый левы. 50 российских покетов, ну, умножили на 0. Все с видеоподтверждением. У них хорошая эта служба СБС, очень эффективная. Муж там Ляшко. Трамп в разговоре с Путиным заявил, что даже представить себе не мог таких бездумных действий с нашей стороны, как атаковать его резиденцию в Новгороде, да, по-моему. Угу. Пяти депутатам э, по что они там получали деньги за голосование. С какой партии? я не, не понял, ну, может, со слух народа. Ну, что мне бросается в глаза, это синхронная работа НАБУ, которая, это, ну, служба США, это не украинская. Национальное агентство безопасности США, там букву надо убрать. Как только в Советском начинаются какие-то переговоры важные, сразу же начинает активничать это НАБУ, да. <laughs> Такие они служивые. И вылазит сразу же Никонов, Юрий Никонов. И ну, вещает с, с позиции Соединенных Штатов Америки.